Бывали там буйство, что-то сетка загороженная. А, да? Я не вижу. А, вон, все, вижу. Стояночка красивая. Лимушка. Вода, Юр, ну что ты? Дождь заливает. Ну, конечно. Да, решили отложить эту поездку на катамаране в морось. Ага. А вон кафешка наша, да, Юр? Такое кафе симпатичное. Рыбку ловят здесь даже в озере, оказывается, рыбка есть. Это все наловили. Мальчик сидит, мальчика не буду снимать, а вон еще в сетке даже есть. Делали, потому что, чтобы всякой гадостью птиц не кормили.